Опустел на школьный сад, паутинки вдаль летят, и на южный край земли потянулись журавли. Распахнулись двери школ. Что за месяц к нам пришел? Такой вопрос ребятам задает ведущая праздника Дня знаний в Кораблинской детской музыкальной школе Татьяна Ишанова. И они дружно отвечают – сентябрь. Конечно же, сентябрь – начало нового учебного года. В музыкальной школе, как и в любой другой, тоже есть первоклассники – те, кто только начинает свою учебу. Их все приветствуют дружными аплодисментами. Они сегодня главные люди, виновники этого замечательного праздника. Им почет и уважение. Принимает наша школа ребятишек первый класс. Но сегодня день особый. Мы пришли встречать нас. Даже если будет трудно петь, стучать, играть, мигать. Мы учиться обещаем на четыре и на пять. Сказать нам бы чудо повидать, день сегодняшний тогда мы запомним навсегда. Идея у меня такая: нужна рыбка золотая. И она тут же появляется, настоящая золотая рыбка. Детей открыт В доме том народ веселый Музыкалка Это школа Просим чудо сотворить Всех сегодня удиви Чудо сотворить мы поможем Сольга Михайловна, а вы не против? И первое чудо у нас будет Предсказание на следующий Новый учебный год И нам нужно шесть Человек. Я буду сама выбирать. Есть желающие? Ручки поднимите. Кто хочет узнать, что вас ждет? Илья, выходи, пожалуйста. Так, кто у нас постарше? Пожалуйста, вот девочка сидит. Выходите. Давай, давай, выходите. Обе выходите. Так, мальчики нам нужны. Кто еще из мальчиков хочет узнать? Так, так, так. Выходи, пожалуйста, первоклассника. Что будет ждать? Сколько у нас человек? Уже четыре. Так, вон у нас девочка. Пожалуйста, выходи. 5-6? Нет, еще нам нужен 5, один 6, участник. Так, да, из старших классов никто не желает узнать. Старшие классы, ребят, поднимите руки. Выходи, Настя, выходи. Взяли, взяли, Старшеклассники не хотят знать. Итак, ребят, посмотрите, какой у нас волшебный круг. Выходите, Настя, сюда вставайте. Ребят, вставайте в одну линейку для вас рыбка приготовила вот такие вот предсказания. Под каждым кружочком что-то скрытое. Что вас ждет, мы сейчас узнаем. Илья, с тебя начинаем. Пожалуйста, выбирай кружок. Ветри. Так, что у нас на картинке нарисовано? Будильник. Будильник. Что же тебя ждет в новом учебном году? Я видно будильник. Предсказание. Не опаздывай, Илюша, на уроки. Приходи вовремя и на форм, и на ложки. Он вот. постарается, аплодисменты, Илюши. Давайте узнаем, что Настя ждет. Выбирай Я себе кружок, выбирать. любой, как нравится. Итак, что нарисовано, Настя, у тебя? На предсказании посмотри, что нарисовано. Что, ребят, скажите, что нарисовано? Гитара, что же ждет Настя? Давайте узнаем. В этом записке В этой пожелании ходить на все концерты которые будут в музыкальной школе, посещать репетиции хора и оркестра, быть прилежной ученицей. Ты обещаешь, что будешь приходить на все концерты? Там. Конечно, да. Аплодисменты, бурные аплодисменты для нас. Собирай свое оказание. Дальше продолжаем. А еще ждали ребят такие пожелания. Лучше учить домашние задания и не унывать. Не считать ворон на уроках, участвовать в конкурсах и обязательно брать с собой сменную обувь. Все эти пожелания ребята обещали выполнить. Потом выполнили еще задание ведущих, угадывали мелодии, из какого она мультфильма. В общем, активно участвовали в празднике. А продолжила его директор школы Лариса Ивановна Коржавина своим поздравлением. Я начинаю вот 38-й раз. 38-й свой директорский учебный год. И вот думаю, ну какие найти самые важные, самые слова самые нужные слова. Я думаю, что надо всех поздравить, сказать «Здравствуйте!» Это значит «Все будьте здоровы!» Наши дети, наши первоклассники, наши ученики, которые не первый год учатся, наши педагоги, сотрудники школы и наши родители «Здравствуйте!» Значит «Будьте здоровы!» Также Лариса Ивановна наградила почетными грамотами и благодарственными письмами учеников, принимающих в течение года активное участие в жизни школы, участвовавших во всевозможных конкурсах и фестивалях. Для каждого ученика Лариса Ивановна нашла добрые, теплые слова. Среди награжденных роман Соснин. Юный талант, маленький гений – так называют его почти на каждом конкурсном выступлении. Его преподаватель Елена Викторовна Бирюкова делится очередной радостью. Я очень рада поделиться нашей радостью на таком прекрасном, замечательном празднике, что мы успели сюда. А были мы, я прям тоже попытаюсь вкратце, были мы на пятом интернациональном летнем фестивале фортепиано «Порос-2013». И э, в рамках этого фестиваля проходила пятая летняя академия фортепиано. Она включала пять э, мастер-классов преподавателей из вот, 14 профессоров из 10 стран мира. Вот даже просто перечисление уже о многом говорит. Израиль, Греция, Россия, Великобритания, Уругвай, Франция, Тайвань, Италия, Испания и Болгария. Вот конкретно Роман получила мастер-класс у преподавателей из Греции Агаты Лимани, у значит, Лилии вы это Болгария, Франция, Юрий Богданов, это Россия, Рафаэль Салина Испания Испании и Борислава Танева, Болгария. Помимо этого, вот помимо этих мастер-классов, еще было несколько концертов, в предшествовал серьезный отбор, и вот Роман умрелся попасть на все концерты. Это был концерт на растворенном храма Посейдона, на самой вот, горе, назывался он «В свете полной луны». На самом деле была полная луна, такое было фантастическое какое-то зрелище, мистическое, и вот Роман там, Принял участие на этом концерте, после которого все профессора в один голос, ну, очень дружно его обсуждали и вечером, и утром. И потом, когда у нас был мастер-класс у Бориславы Таневой, она даже знак благодарности подарила нам свои сборники с автографами. Она балкарский пианист и композитор. Ну, в общем, было очень приятно. Также Роман принял участие в концерте с симфоническим, ор... со струнным камерным оркестром «Симфониеты». Это да, греческий оркестр. Первый раз ребенок вообще, наверное, из нашей школы играет в концерт, концерт Баху, он играл с, с ну, камерным Камер. да, струнным оркестром. Но это тоже было что-то такое а необыкновенное. И помимо того, что еще он сольный концерт давал, это отбор мы еще тут в Москве проходили на этот сольный концерт. И принял участие в гала-концерте. Значит, всего было 105 участников из, из разных стран. И на гал-концерте он получил признательских симпатий заняв третье место. От души поздравляем Романа с его новыми творческими достижениями. А в его лице нашу родную музыкальную школу. Удачи и творческих успехов. И совсем-то немного нужно для полного счастья дружному коллективу преподавателей Кораблинской детской художественной школы во главе с Ириной Александровной Андреяшкиной и их многочисленным ученикам крышу отремонтировать. Так как само здание изменилось до неузнаваемости, в лучшую сторону, конечно, после дорогого и добротного ремонта. Вот тогда Точно, это будет самое красивое здание в городе и по архитектуре, и по внешнему наполнению. Ну а пока начало учебного года ученики и преподаватели встречаются со старой, но такой уютной крышей, которую успели привыкнуть за долгие годы. В фойе выставлены на всеобщее обозрение работы учеников, а посмотреть действительно есть на что и есть чем гордиться. В течение учебного года юные таланты принимают участие во всероссийских выставках и конкурсах от областного до международного. И само собой, разумеется, завоевывают призовые места. Но об этом чуть позже. А пока всех собравшихся на День знаний поздравляет директор Кораблинской детской художественной школы Ирина Александровна Андреяшкина. Пусть у нас небольшой коллектив, но очень доброжелательный, теплый, коллектив профессиональный и квалифицированный. И поэтому мы рады вас видеть сегодня в нашей школе. Я от всего сердца поздравляю всех первоклассников и тех, кто идет во второй, третий, кто идет в десятый, в одиннадцатый класс, всех тех, кого сегодня можно смело называть ученики школы. Вы к нам пришли, вы молодцы еще потому, что пришли к нам в дополнительное образование. В наше время заниматься можно не только в общей образовательной школе, но и в дополнительном образовании. В нашем городе есть две такие школы. Это музыкальная школа и наша детская художественная школа. Я от души желаю тем, кто уже давно у нас учится, продолжать получать знания, участвовать в творческих конкурсах, стремиться к победам, узнавать новое. Я желаю тем, кто пришел к нам сегодня первый раз, полюбить эту школу и учиться также достигать, э, узнавать новое и интересное. Я еще раз вас поздравляю с Днем Знаний, желаю вам здоровья, счастья, познания. Вашим родителям, ребята, я желаю э, тесно работать с нашей школой, посещать почаще стены нашей школы, также здоровья, терпения, хотя говорят, что терпения не, не желают, но именно для учеников дополнительного образования очень важен такой тройственный треугольник преподаватель, ребенок, родитель. И если у нас будет налажена связь, то все у нас с вами получится. Итак, с первым сентября, все равно первым сентября, с Днем Знаний. Поздравляю вас с Днем Знаний. О всестороннем развитии детей сегодня много говорится на разных уровнях. Способности ребенка, будь то стремление к музыке или рисованию, либо страсть к точным наукам, необходимо направлять в нужное русло и развивать. В принципе, художественная школа этим и занимается. На праздник знаний к ребятам в гости пришел Незнайка. Вот ему-то уж точно ничего не надо. Ну, к вам невозможно подобраться. А еще говорят, что путь к знаниям открыт всем. Конечно всем. А ты что не знаешь? Ты хочешь поступить в школу? Да. Правильно. Будем учиться рисовать, будем учиться писать, будем всему учиться. Учиться? Это трудиться и работать что ли? А тебе что не нравится? Хм. Обожаю я лениться, не хочу совсем учиться. Вот какой я ученик. Посмотрите мой дневник рву учебники, тетрадки, забываю о порядке, замечаний не люблю, на уроках часто сплю. Признаюсь, признаюсь, задание надо, делать мне ужасно лень, книжки мне читать не надо, буду я гулять весь день. Разве так можно? Как можно хотеть не уметь рисовать, не хотеть читать? А зачем мне книжки читать? Я без книг отлично поживу. Вот послушайте, ребят, книги вредно вам читать. От них хочется зевать, и от них болят глаза. Так что вам читать нельзя. Мы поверим, не знаете? Нет. Нет. Ну, кто-то старший сказал, что поверим. Ну и хорошо, поверьте. Вот вы узнаете, какой, не знаете, у нас замечательный станет, когда закончишь школу. Приходи к нам в школу, мы тебя научим замечательным делам. Научим рисовать, научим знать историю и вкус, научим и читать, ты сам это замечательное делаешь, и всему остальному. Знаю, этот путь нелег, и на нем соблазнов много. Но себя не обману, и учиться как-нибудь мне не знайте, будет стыдно. И чтоб не было обидно, трудностей не побоюсь. В этом я клянусь, клянусь. В знак того, что вас люблю, колокольчик подарю. Колокольчик непростой, звонкий он и озорной. Вот в него вы позвоните, дверь в мир знания отворите. Ну и мне уже пора. До свидания, детвора. Ну позвони нам. Услышали? И еще раз позвони. Вот это чудеса, даже самого незнайку перевоспитали всего за какие-то пять минут. Этот факт точно должен войти в учебники по педагогике. Каждый ученик получил от незнайки в подарок золотой карандаш, который, вы не поверите, сам рисует, а преподаватели стали обладателями магического кристалла. Им их вручила ведущая праздника Светлана Севова. Конечно же, на празднике не обошлось и без официальной части, награждению участников и призеров Всероссийского конкурса детского рисунка и прикладного творчества. Сам конкурс был весной, а летом в школу пришли награды победителям. Их 12 человек, и каждый получил диплом и ценный подарок. Помимо детей, комиссия этого серьезного конкурса отметила своими дипломами и преподавателей, чьи воспитанники выставляли свои работы на конкурс. Согласитесь, это логично. Была еще одна приятная новость. Ее озвучила Ирина Александровна. Большая международная энциклопедия. Лучшие люди, успешные люди. Россия, Казахстан, Украина, Беларусь. Вот такая вот энциклопедия. В свое время, чтобы попасть в эту энциклопедию, нужно получить рекомендации не только с управлении, вот с местным муниципальным органом управления, как у нас, коим у нас является отдел культуры, но и с министерством. В данный момент у нас министерство по культуре и туризму Рязанской области. Мы направляли данные на нашего преподавателя, нашли его Вячеслав Николаевича, и я с радостью хочу поздравить его, и это для нас очень тоже большая честь. То, что преподаватель нашей школы вошел вот такую большую, еще раз повторюсь, международную энциклопедию ⁇ Лучшие люди, успешные люди ⁇ И помимо вот того, что сейчас имя нашего преподавателя нашей кораблинской школы, Рязанской области, находится вот в этой книге, Вячеслав Николаевичу я сейчас торжественно вручу награду, даже с удостоверением. Так, Подружные аплодисменты. Вот такой красивый знак. Аплодисменты не стал смолкай Вячеслав Николаевич награжден почетным знаком Герой энциклопедии «Лучшие люди». Награда номер 1852. Решение совета 24 июня 2013 года. Вот удостоверение вот такая большая, тяжелая энциклопедия также вручается нашему преподавателю. Вячеслав Николаевич, я вас поздравляю, искренне рада. Аплодисменты. Так, ну чтобы у нас такой блок награждения был такой еще более приятный, я хочу сказать, что на 1 сентября 2013 года наш преподаватель Елена Анатольевна Кондрашова, можно сказать, сегодня отмечает 20 лет, как она работает в Кораблинской детской художественной школе. Аплодисменты Елена Анатольевна. Аплодисменты. Вячеслав Николаевич, вот благодарные ученики. Вячеслав Николаевич у нас работает 33 года. Это официально по трудовой книжке. А сколько еще было по совместительству, да, Вячеслав Николаевич? Очень много. Так, Наталья а на Бажук и Мария Викторовна Митяева у нас отметят не прячься, Мария 10, 10 лет, не как они в нашей школе. Аплодисменты. Такие у нас, мы, на год. Вот таким получился праздник Дня Знаний в этой самой творческой и самой художественной школе нашего города. Ну что ж, нескончаемых дерзаний и новых творческих вершин не только в учебном году, но и всегда.